Ну, по большому счету, ходовая была частично новая. Но, честно говоря, собрана немного странно. Половина запчастей вообще было не прикручена. Части из запчастей из-за того, что они не были прикручены, уже и поломались. Но, в принципе, по технической части объем работы оказался не очень большим. Узнав о том, что большая часть бюджета пойдет на кузовной ремонт, Дима, естественно, взялся за работу с удвоенной силой. Так как решили ставить на этот автомобиль спортивные сиденья, ковши, естественно, пришлось удалить старое крепление под сиденье и варить новые. Сами ковши я нашел в БУ в довольно приличном состоянии по очень хорошей цене.